На, вот со стороны балкона. Как просвечивает коробка от двери. И насколько она утоплена, я еще даже до нее не добралась. Когда приходили замерщики, отметили вот до сюда. Разбивать. Пока выбью половинки, а потом займусь разбивкой цельных. Ну, не так-то я скажу, это и просто, как казалось бы. Вот эти кирпичи белые, они очень жесткие. А самые мягкие это вот эти красные внутренние, квартирные. А те такие прям нормальные кирпичики.